70 детективов Национального антикоррупционного бюро уже готовы расследовать громкие дела. Кто они, новые исследователи, узнать оказалось непросто. События записали, интервью с детективом, а вот называть его имя в целях безопасности нам запретили. Но Виталий Тарасов все же узнал, чему их обучили и чем готовы рискнуть новобранцы ради победы над коррупцией. Ему всего 24, О конкурсе в национальное бюро узнал случайно, но после отбора из двух тысяч оказался среди лучших. Сознается, иногда есть сомнения, что справится, но система построена так, что детективы помогут друг другу. Не имеет в оперативной работе. Есть працівник, який раніше займався, оперативно противнорожковий день він може допомогти. Кое-кто досвіду там в цивільному праві. Хтось до цього працював на предприятиях, был в фірмі фирме, занимался господарським справ. Він може может в этом помочь. Детективов поделят на группы по 7-8 человек. Специализироваться будут, например, на госзакупках или вопросах здравоохранения. Будут выявлять факты коррупции в высших эшелонах власти. Риски детективы осознают. Це будет физический вплив, моральный вплив, тиск на нас, на свідків, на родичів, можливо, на мою семью. Однак саме для цього в НАБУ о, створюється комплексная система протидії таким влиянием. У нас создаются специальные подразделения, которые будут як как участники криминального проведения, так и нас. Сами сыщики тоже под присмотром. НАБУ будет сопоставлять их доходы и расходы. Кого увлечат в продажности, ответят по закону. Но такого быть не должно, говорит координатор программы обучения. Ведь детективы – молодежь, не испорченная старой системой. Сегодня мы видим частость. Одного чиновника задерживают, обвиняют его в коррупции. Завтра суд его отпускает. Часто это не потому что, как у нас говорят, судьи все коррумпированы, часто потому что вот тот материал хороший, который собрали, не смогли э, обличить в качественную доказательственную базу. Новых детективов, как правильно собирать доказательства, чтобы дело не развалилось, научили. Хотя честный суд не менее важен для преодоления коррупции, считает консультант из Финляндии Мика Аалта. Самое сложное – бороться со взяточниками в высоких кабинетах. У таких людей есть власть, есть доступ к ресурсам. А на борьбу с мелкой коррупцией уйдут годы. В Финляндии, если сосед не заплатил налоги, все его начинают критиковать. Привить негативное отношение к взяткам нужно и в Украине. И мне скажи, на какие заработки заместитель директора трикотажной фабрики отгрохал себе двухэтажный особняк? Семен Васильевич, это его дело. Нет, наша. Наш герой говорит, когда шел на работу в антикоррупционное бюро, для себя принял важное решение. Даже если кто-то из близких будет замешан в нечестных схемах, покрывать не станет. Можем поспевчевать, скажете, что ты не правы, найми адвоката и хай адвокат працюет. А за взятки и то, что взять родную дочь, сотру порошок. Ничего, ничего, в тюрьме тебя перевоспитают, Лет через десять вернешься другим человеком. А Виталий Тарасов, Евгения Овсиенко, Богдан Стрелец, события Канал Украина.